Тут еще что-то будет в этом поле сена. Косил-то косит. Молочки вроде бы неплохие. Правда, люцерка с нас разнотравием. И люцерка есть. И разнотравие тут. Ну, лапки хорошие. Да, уже сухое практически. Можно будет и, наверное, завтра даже и тюковать. Сено, сено. Проеду, посмотрю. Сивашу можно будет подъехать. Глянуть. Вот так. Хоть и разнотравие, но хоть оно есть. Чем его... Нет, лучше такой, чем никакой, как говорится. Конечно, люцерка была бы лучше, но дождей нет, засуха. Она же на корню высохла все. Ну, вот тут уже волочки бомбовские. Отличные волки, толстые. Косится хорошо. Вот так. Ну, ничего. Сено пойдет. Лучше такое, чем никакое. Ну тут и разнотравие, и танканок, и люцерка. Тут